Father, we thank you for your grace and mercy towards us. Дед, спасибо за твою милость, твою благодать к нам. We thank you that we have this opportunity to study your word. Спасибо за эту возможность изучать твое слово. Give us wisdom. Дай нам мудрость. Help us to understand. Помоги нам понимать. That we can learn and grow. Чтобы мы научились и росли. In the name of Yeshua. Во имя Иешуа. Amen. Аминь. Amen. Okay, let's move on. We're going to go now to Isaiah 42. Давайте теперь откроем Исаия 42. Verses 1 to 6. Первые 6 стихов. Here is my servant whom I support, my chosen one, in whom I take pleasure. I have put my spirit on him. He will bring justice to the goyim. He will not cry nor shout. No one will hear his voice in the streets. He will not snap off a broken reed or snuff out a smoldering wick. He will bring forth. Вот отрок мой, которого я держу за руку, избранный мой, которому благоволит душа моя. Положу дух мой на него и возвестит народом суд. Не возопьет и не возвысит голоса своего и не даст услышать его на улицах. He will not, he will bring forth justice according to truth. He will not weaken or be crushed until he has established justice on the earth. And the coastlands wait for his Torah. Thus says God, Adonai, who created the heavens and spread them out, who stretched out the earth and all that grows from it, who brings breath to the people on it and a spirit to those who walk on it. I, Adonai, called you righteously. I took hold of you by the hand. I shaped you and made you a covenant for the people, to be a light for the goyim. Трость надломлена не переломит, льна курящегося не угасит, будет производить суд поистине, не ослабеет и не может, доколе на земле не утвердит суда, и на закон его будут уповать острова. Так говорит Господь Бог, сотворивший небеса и пространство их, распростерший землю с произведениями ее, дающий дыхание народу на ней и дух, ходящим по ней. Я, Господь, призвал тебя в правду, и буду держать тебя за руку и хранить тебя». И поставлю тебя в завет для народа, во свет для язычников. Okay, one of Isaiah's favorite designations for the Messiah is the term servant. Одно из самых любимых имен у Исаии, имен Мессии, это отрок, мой слуга. This messianic title is found throughout chapters 42 to 66 of Isaiah. С 42 по 66 главу мы постоянно находим это имя «Слуга мой» или «Отрок мой». This is the first of five servant passages which we will study. Это первый из пяти отрывков о слуге, который мы изучим. Okay, Isaiah 46, 1 to 6 can be broken down into four different sections. 42. Isaiah 42, 1 to 6. Исайя 42 главу, эти 6 стихов можно разделить на такие разделы. Each of which emphasizes a different aspect of the messianic person. Каждый из которых отражает разные аспекты мессии. Okay, first one, his status is in chapter 42, verse 1. Во-первых, это его статус в первом стихе. Verse 1 makes four points. Number 1, he is the servant of Jehovah. Во-первых, он слуга Иеговы. Ну, на английском говорится мой слуга. Вот тут на русском отрок мой, на английском вот мой слуга. This is the theme of the Gospel of Mark. Это тема Евангелия от Марка. Each of the four gospel writers wrote for a different audience and highlighted different aspects of the life of Yeshua. И каждый из авторов Евангелия обращался к разным слушателям и отражал разные стороны Иешуа. Matthew Матфей emphasizes Messiah's royalty. Делал акцент на царственности Мессии. Yeshua, the king of the Jews. То Иешуа является царем евреев. Luke, the doctor. Лука, врач. Deals with the humanity of Yeshua. Обратил внимание на человеческие качества Иешуа. Yeshua, the Messiah, the Son of Man. Иешуа, Мессия, Сын Человеческий. John Иоанн concentrates on the divinity of Messiah. Сфокусировался на божественности Мессии. Yeshua, the Son of God. Иешуа, Сын Божий. And Mark Марк sees Messiah primarily
as the servant of Jehovah. В основном видит Иешуа как слугу Иеговы. He focuses on those aspects of Yeshua's life. Он фокусируется на тех аспектах жизни Иешуа. Which best demonstrate the way in which Yeshua. Которые лучше всего показывают то, как Иешуа. Perfectly completed the assignments given to him, as described in the prophets. Идеально исполнил все те задания, которые были им поручены, как это сказано в книжках пророческих. And particularly the servant passages of Isaiah. И в частности все те стихи, которые говорят о слуге в книге Исаии. Okay, let me have this note here. И хотел бы еще заметить здесь. As I've just said, each of the gospel writers emphasizes a particular aspect or a particular part of the life of Yeshua. Как я сказала, каждый из авторов Евангелия делает акцент на одной стороне Мессии. So on the basis of what I just told you. И на основании этого, то, что я сказал. You can go to the Gospels. Вы можете открыть Евангелие. And you can look at them. Можете сами открыть. From this point of view. И изучить Евангелие с такой точки зрения. And you could even make a list. Вы можете даже список составить, перечень. The verses or the different places where you see this aspect emphasized. Тех стихов, ну и вообще, где сказано об этом. It's a good exercise. Это хорошее упражнение. Okay. The second point that's made in verse 1. В первом стихе второй момент, который хочу заметить. Is Jehovah's chosen one. То, что он избранный мой, он избранный Иеговы. In whom Jehovah will greatly delight. Которому благоволит Иегова. We notice in the Gospels that very often a voice is heard from heaven. Мы очень часто в Евангелии мы читаем, что раздался голос, глаз с небес. This is my beloved son. Вот мой сын возлюбленный. In whom I am well pleased. Которому мое благоволение. Or in whom I delight. Или в которому благоволит душа моя. It's very clear as we read the Gospels. И очень ясно, когда мы читаем Евангелие. That Yeshua was fulfilling this particular part of the prophecy of Isaiah. Что Иешуа исполнял именно эту часть Исаии, именно эти отрывки книги Исаии. He was doing those things. Он делал те вещи. Which he was called to do, chosen to do. Чему он был призван, что он был призван делать, был избран делать. But also those things which pleased God. Но также он делал то, что нравилось Богу, что угождало Богу. The third point that's made here. И третий пункт, который можем заметить. He is anointed with the Spirit. Он помазанный Духом Святым. Yeah. This is in verse 1. Here is my servant, whom I support, my chosen one, in whom I take pleasure. Отрок мой, который мой избранный, которому благоволение, и положу Дух мой на него. I have put my Spirit on him or in him. Положу Дух мой на него или в него. This is also a reaffirmation of Isaiah 11. Это подтверждение отрывка из Исаии 11:2. Okay, number 4. Четвёртый момент. He will benefit the Gentile nations. То, что он принесёт пользу для языческих народов. This is a hint that we find here that although Yeshua came primarily for the Jewish nation. И здесь такой намек мы находим, хотя Иешуа в основном пришел для еврейского народа. There will be some way by which the Gentiles or the nations will also benefit. Но все равно каким-то образом пользу от этого получат и языческие народы. And although Yeshua himself limited himself to the ministry amongst the Jewish people when he was on earth. И хотя сам Иешуа, находясь на земле, ограничивал свое служение среди евреев. We see here God's greater plan. Мы здесь видим Божий больший план. Also being referred to. На который тоже ссылается сам Бог. This is not specifically explained here. Здесь мы не находим подробности, как это. But when we look at Isaiah 49 verse 6. Если мы откроем Исаия 49:6. Which we'll be looking at after this. И мы потом откроем тоже этот отрывок. We will see a further explanation or a progression in this. Дальше это будет прогрессия и дальнейшее объяснение этих стихов, настоящего стиха. Most rabbis
apart from a rabbi named Rashi, большинство раввинов, кроме раввина Ребе Раши, saw this as being a messianic prophetic text. Они читали этот текст и видели, что это мессианский пророческий текст. Okay. In the Targum Pseudo-Yonathan. In the Targum Pseudo-Yonathan. Мы в Таргуме Йонатана. We see this comment. Вот какой комментарий мы читаем. Behold my servant the Messiah. Вот мой слуга Мессия. I will draw him near. Я приближу его. My chosen one. Мой избранный. In whom my memra is well pleased. В котором моя мемра находит благоволение. Okay. So that is one of the rabbis, Rabbi David Kimichi. И другой раввин, Рави Давид Кимичи. He commented, "Behold, my servant, this is King Messiah." Он так говорил: "Вот мой слуга, это мой царь Мессия." It is important to note. Очень важно заметить. That in the old commentaries. Что в древних комментариях. The Talmuds, the Талмуде, the Midrash, Midrash. And the other commentaries that we see, и других комментариях, которые мы видим, most of them would have agreed with the interpretation that this was a prophetic messianic text. Большинство из них соглашается с тем, что это мессианский пророческий текст. I make that point here because later on we will be describing an argument that comes. Я это говорю, потому что позже мы будем обсуждать, какой аргумент вообще выдвигают. Okay, the second point is made in Isaiah 42, verse 2. Во втором стихе следующий момент мы находим. This verse describes the manner in which he will conduct himself. В этом стихе описано поведение Мессии. Messiah will not be a street preacher. Мессия не будет уличным проповедником. Okay, the gospel describes Yeshua as teaching primarily in the synagogues. И как Евангелие рассказывает, что учение Иешуа говорил, повествовал только в синагогах. What we're looking at here is what it says. Let's just read Isaiah 42:2 again. Давайте снова прочтем Исаия 42:2. Okay, just to have it. He will not cry or shout out. No one will hear his voice. Не возопьет и не возвысит голоса своего и не даст услышать его на улицах. Yeah, I don't know how it's translated in the Russian Bible. Я не знаю, как это переведено в русской Библии. It's the same, yeah. Okay. То же самое. I have another point here, but I'll come to that in a minute. Еще я хочу заметить один момент через минуту. The Gospel describes Yeshua as teaching primarily in synagogues. В Евангелии мы находим истории, что Иешуа в основном учил в синагогах. He also taught large groups of people on the hillsides. Также учил множество толп людей на полянах, на горах, на холмах. But these were people who came to him. Но эти люди сами приходили к нему. They sought him out. Они его искали. At no time did Yeshua deliberately seek attention on the streets of the cities? И не было еще такого момента, чтобы Иешуа сам преднамеренно искал всеобщего публичного внимания, привлекал к себе. But rather his reputation went ahead of him. Но скорее всего сама его репутация распространялась раньше, чем он мог пойти куда-то. And it was the crowds who went looking for him. И именно сами толпы народа искали его. In one sense, this is not to say that I have anything against street preaching. Я ничего не имею против уличных проповедников. On the contrary, но наоборот, the Renewed Covenant Scriptures encourage it and describe the apostles also as doing it. В Новом Завете, когда мы читаем, апостолы сами такими были, как уличные проповедники. But that was not Messiah's mode of operation. Но не так действовал сам Мессия. In some way, he had such a magnetic character. Каким-то образом он как магнит был, его характер, его природа была как магнетическая, что привлекало людей к нему. Now, this is something which I believe that God would like to create also in us. Я верю, что такую же форму это же он Бог хочет создать в нас. And again, I refer to our relationship with Him. И снова я ссылаюсь на наши отношения с Ним. I believe
In the same way, Yeshua had that very intimate, very close relationship to the Father. Я верю, что так же, как и Иешуа, были эти очень близкие отношения с Отцом. The more that we create the same sort of relationship in our own lives. И чем больше мы способствуем, содействуем развитию таких же отношений в нашей жизни. The more attractive, more magnetic we will be. Тем больше притягательными, более магнетическими мы станем. In drawing people in. В том, чтобы привлекать людей. So that we can. Для того, чтобы мы смогли. Give them the message. Рассказать им послание. Now, to a certain extent. И в какой-то степени. I have experienced this in my own life. Я испытал это в своей жизни. When I've been ministering in Belgium. Когда я служил в Бельгии. There were people who would phone up to me, people I've never met. Некоторые люди прилетали ко мне, люди, которых я никогда не встречал. And they would say, "Can I come and speak with you?" Они спрашивали, можно прийти и поговорить с тобой. Now, I would usually ask them, "Well, how on earth did you get my telephone number?" Во-первых, я начала спрашивать, откуда у вас мой номер телефона. And most of the time they would say, "Oh, this person or that person, he just told me about you." И в большинстве случаев они говорили, да вот этот человек или тот человек мне рассказали о вас. Now, please don't understand me wrongly here. И также не поймите меня неправильно в этом случае. I'm not trying to promote myself. Я не пытаюсь себя продвигать. I'm not trying to, as we say in English, pat myself on the back. Я как бы не хлопаю себя сам по спине. Saying that I'm such a good person. Говоря, что я такой хороший человек. I'm not. Я не хороший. I know my own faults. Я знаю свои промахи, I know my own shortcomings. Свои слабости. But I can testify of what God has done through. Также я могу свидетельствовать о том, что Бог сделал через. Me seeking out that relationship. Через меня, когда я искал взаимоотношения с Ним. And that it does work. И это работает. In the same way that it worked for Yeshua. Таким же образом, как это работало для Иешуа. Because that's what people are looking for. Потому что именно этого люди ищут. Let me give you just one. I want to give you a few examples, a few actual things, so that it makes what I'm trying to teach you a little bit more alive. Я хочу привести несколько примеров, так чтобы то, чему я учу у вас, это ожило. I'm well aware that on the surface this may seem rather. И думаю, что rather boring or shy or whatever you want to call it. Для вас это может выглядеть поверхностным на данный момент. But I do want to encourage you in this. Но хочу вас поощрить в этом. I remember that we lived close to Antwerp. Помню, мы были недалеко жили от Антверпена в Бельгии. Anyone who knows anything about Jewish situations in Europe. И все те, кто знакомы с еврейским вопросом Европы. Antwerp in Belgium is known as the diamond center of Europe. Все знают, что Антверпен это как the diamond center of Europe. Изумрудный центр в Европе. Yeah. And where you say diamonds, you say Jews. И когда говорите изумруды, вы говорите евреи. And there is, I think, a population of around 30,000 in Antwerp, 30,000 Jewish people. И 30,000 там живет евреев. Yeah. I remember once going into a shop in Antwerp. Один раз я пошел в магазин в Антверпене. Now, I wasn't actually looking for diamonds, but. Я в принципе не искал изумрудов. But I needed something. Но мне надо было что-то. And I started talking to the Jewish man who was running the shop. Начал общаться с хозяином магазина, он был евреем. And at a certain point. В какой-то момент. In our conversation. В нашем разговоре. He stopped me. Он останавливает меня. And he looked at me very closely. Очень сильно внимательно, пристально смотрит на меня. When you're talking to someone, you look them in the eyes. Когда вы говорите с кем-то, вы смотрите ему в глаза. The eyes are the windows. Потому что глаза это зеркало, это окно. And as we were looking in my, as he was looking at me and looking me very strongly in the eyes. И он смотрит он пристально в мои глаза. He said. И он говорит. There's something different about you. Он говорит, тебе что-то другое, ты какой-то другой. What is it? Что это такое? Now, if anybody ever asked me a question like that. Если кто-то меня спрашивал, задавал мне такой вопрос.
It's like giving me an open door. То для меня это как открытая дверь. To talk about Yeshua. Чтобы рассказать о Иешуа. And I talked with him about Yeshua. И я говорил ему о Иешуа. And although he didn't make any sort of decision. И хотя он не принял какого-либо решения. He did comment. Он сделал комментарий. I will think about what you said. Я подумаю о том, что ты сказал. Now I believe that as we walk in that relationship. И я верю, что когда мы имеем такие взаимоотношения, это будет видно. Поэтому хочу вас ободрить, чтобы вы так сильно искали этих взаимоотношений. Это дает вам силу в вашем свидетельстве, которое бы вы не хотели упустить, этой силы. And here we see in Isaiah 42 verse 2. И также здесь мы видим в Исаии 42:2. That this is what Yeshua came to do. He came. Что Иешуа пришел для этого? To, as it were, to reveal God. Он пришел явить Бога. In the person of a man. В человеческом облике. And as you read the Gospels. И когда вы читаете Евангелие. You see that the people saw it. И вы видите, что люди это видели сами. Что им было ясно. And that's why they came to him. И поэтому они приходили к нему. They came to hear what he was talking about. Они приходили, чтобы услышать то, о чем он говорил. Okay, in Isaiah 42, verse 3. Исаия 42:3. What do we find there? Что мы там находим? Verse 3 emphasizes his characteristics. В третьем стихе его качества, его характер. Okay. Характеристика. Each one of us has characteristics. У каждого из нас есть характеристика. Yeah. And people know us also by our characteristics. И люди знают нас по этим качествам. They know what we're like, how we behave. Кто мы такие, как мы себя ведем. And here we see in verse 3 he will be characterized. Вот какое его качество в третьем стихе. By mercy. Милость. Truth. Истина. And justice. И суд, милость, истина и суд. This is what he would proclaim. Это он будет провозглашать. In his walk, in his attitude. В своем хождении, в своих отношениях, в своем отношении. In the things that he did. В том, что он делает. He would be merciful. Он будет милостив. Yeah, we see this on many occasions. Мы это видим очень часто. One that comes to mind is одно, что я вспоминаю, when the woman was brought to him who was caught in adultery. Когда женщину привели, вспомнил прелюбодеяние. He said, "Who has sinned? Who has not sinned? Cast the first stone." И он сказал, кого не греха, первый брось камень. And when everybody had left. И когда все ушли. He said, "Who accuses you?" И он спрашивает, кто тебя обвиняет? No one. Она говорит, никто. And he says, "I don't do it either." Он говорит, я тоже Go не обвиняю. No more. Иди, больше не греши. This was his mercy. Это была его милость. But he told the truth also. Но он также сказал he истину. Confronted the Pharisees он пошел на конфронтацию с фарисеями и с саддукеями. On many occasions. Очень часто он это делал. And said, "You burden the people." И он говорит, вы бремена возлагаете на людей. Вы не говорите им истины. And he was just. И он был справедливым. Those who came to him те, которые for help, приходили к нему за помощью, will be accepted будут приняты and treated with great tenderness. И также он будет обращаться с ними с нежностью большой. What we have to ask ourselves, и что мы должны спросить себя on the practical side, с практической стороны, is how do people experience us? Это то, как люди нас переживают либо испытывают в своей жизни. What sort of character are we portraying? На какой характер мы отображаем? Are we portraying a character which is characterized by our life and our walk with Yeshua? И отражает ли наш характер жизнь и хождение Иешуа? Or are we not showing mercy? Или же мы не проявляем милости? Are we being judgmental? Осуждаем ли мы? Are we telling people the truth? И говорим ли мы людям истину? In Isaiah 42 verse 4 we get another 42:4 his success. Его успех. Verse 4 teaches. В четвёртом стихе мы находим that ultimately что в конечном итоге Messiah will not fail. Мессия победит.
Nor be discouraged. Также не разочаруется, не ослабеет. There will be discouragements along the way. Хотя по дороге будут изнеможения, будет изнеможение, разочарование. As we go on, we will see some of those. И дальше мы это тоже увидим. But these will be temporary. Но все это будет временно. All of the objectives laid down for his first coming will be accomplished. Все цели в его первом приходе будут завершены. Okay. We can also know because of what Yeshua has done. Также мы знаем, что сделал Иешуа. Ultimately, we too will have that victory. В конечном итоге у нас также будет эта победа. For us along the way. Для нас на пути. There may be many discouragements. Может быть много разочарований. Even failures in our own life. Даже неудач в нашей жизни. But as we keep following him. Но когда мы продолжаем следовать за ним. Eventually we will come to that place of victory. В конечном итоге мы тоже дойдем до этого места победы. We will meet him. Мы встретимся с ним. We will be with him. Мы будем с ним. And we will have all things explained. И тогда нам он все объяснит. In Isaiah 42 verses 5 and 6 we see what his mission was. В 5-6 стихах мы видим, какова была его миссия. When he came to earth, когда он пришел на землю, God gave him things to do. Он the Father gave him things to do. Бог дал ему задание, что он должен исполнить. In essence, в каком-то смысле. Verses 5 and 6 teach that the coming of Messiah will benefit two groups of people. 5-6 стих мы видим, что пришествие Мессии принесет пользу двум группам людей. Firstly, the Messiah will be the covenant of the people. Во-первых, Мессия заключит завет либо станет заветом для народа. Meaning, he will be the one to fulfill God's covenant promise to Israel. Или другими словами, он исполнит обетование завета для израильского народа. That was a very old promise. Это очень древнее обетование. But we see that that was one of the things that the Father sent him to do. Но также мы видим, это то, что Отец посылает его сделать. And secondly, и во-вторых, he will be the light to the nations. Он будет светом для народов. The one to bring salvation light to the Gentiles. Тот, который принесет свет спасения для язычников. His first objective, of course, was to the Jewish people. Его первая цель, конечно, была направлена в отношении евреев. As throughout history we have seen, как во всей истории мы можем увидеть, that God was wanting to work through the Jewish people, что Бог хотел работать через еврейский народ, to reach the rest of the world, чтобы достичь остальной мир. So here one of the objectives that Yeshua had. Поэтому это одна из целей, которая была у Иешуа. Was to give the message to the Jewish people. Это принести послание для еврейского народа. So that they would then further spread it to the nations. Для того, чтобы они уже в свою очередь распространили его среди других народов. Среди язычников. Okay. A summary of what Isaiah 42, 1 to 6 teaches. И подводя итог этому стиху. Firstly, the Messiah would be anointed by the Holy Spirit. Этому отрывку. Во-первых, Иешуа, Мессия, помазан Духом Святым. Secondly, во-вторых, the Messiah would conduct himself in meekness and gentleness. Мессия будет вести себя кротко и смиренно. Thirdly, в-третьих, although Messiah's mission would appear to end in failure, и хотя покажется, что миссия его не совершилась, не завершилась, it would in fact be a complete success. На самом деле это окажется успех. Because the success of his mission actually required his death. Успех его миссии требовал от него смерти его. This is the beginning of where the scriptures of the Tanakh begin to speak of the suffering Messiah. Это начало того отрывка, где говорится о страдающем Мессии, о том факте, что он должен умереть. Это
абсолютно игнорировалось, когда Иешуа был на земле. And lastly, и последнее, Messiah's mission includes Gentile salvation. Миссия Мессии включает в себя также спасение язычников. Now we move on to Isaiah chapter 49. Теперь мы перейдем к 49 главе. Verses 1 to 13. Первые 13 стихов. Okay, maybe someone can read this just in Russian. I won't read this now in English because it's a bit long. Теперь прочтите просто на русском языке. Слушайте меня, острова, и внимайте, народы дальние. Господь призвал меня от чрева, от утробы матери моей называл имя мое. И садил уста мои, как острый меч, тенью руки своей покрывал меня, и садил меня стрелою изостренную, в колчане своем хранил меня. И сказал мне: ты раб мой, Израиль, в тебе я прославлюсь. А я сказал: напрасно я трудился, ни на что и вообще истощал силу свою, на мое право у Господа, и награда моя у Бога моего. И ныне, говорит Господь, образовавший меня от чрева в раба себе, чтобы обратить к нему Иакова, и чтоб Израил собрался к нему, я почтен в очах Господа, и Бог мой — сила моя». И он сказал: мало того, что ты будешь рабом моим для восстановления колен Яковлевых и для возвращения остатков Израиля, но я сделаю тебя светом народов, чтобы спасение мое простерлось до концов земли. Так говорит Господь Искупитель Израиля, святый его, презираемому всеми, поносимому народом. Рабу властелинов цари увидят и встанут, князья поклонятся ради Господа, который верен, ради святого Израиля, который избрал тебя. Так говорит Господь: во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе, и буду охранять тебя, и сделаю тебя заветом народа, чтобы восстановить землю, чтобы возвратить наследникам наследие опустошенное, сказать узникам: выходите, и тем, которые во тьме, покажитесь. Они при дорогах будут пасти, и по всем холмам будут пажити их. Не будут терпеть голода и жажды, и не поразит их зной и солнце, ибо милующий их будет вести их, и приведет их к источникам вод. И все горы мои сделаю путем, и дороги мои будут подняты. Вот одни придут издалека, и вот одни от севера и моря, а другие из земли синим. Радуйтесь, небеса, и веселись, земля, и восклицайте, горы, от радости, ибо утешил Господь народ свой и помиловал страдальцев своих. I really wish I had more time to dwell on some of the other aspects which are in the text that we're reading. Хотел бы иметь больше времени, чтобы сфокусироваться на некоторых аспектах этого текста, который мы читали. I would encourage you to meditate on God's word. Я бы поощрил вас размышлять над Словом Божьим. And to let God speak to you through His word. И позволить Богу проговорить к вам через Его Слово. There is so much richness. Есть так много богатства в Слове. But I have to limit myself to the subject that we're trying to. Но мы, я должен сфокусироваться на той теме, о которой мы говорим. Okay, this is the second of the five servant passages in Isaiah. Это второй отрывок из пяти, который говорит о слуге, о страдающем Мессии. We just looked at Isaiah 42. Мы только что рассмотрели 42 главу. Where the servant was introduced. Где было введение к These passages к этой теме. In Isaiah 49, or these verses in Isaiah 49. Эти отрывки 49 главы. Now tell us more about the mission of the servant. Больше нам повествует о миссии слуги. And they start to develop the promises. И тут можно сказать, даются также обетования. That we just saw in Isaiah 42. Или либо развитие обетований, продолжение обетований, которые начались, были даны в 42 главе. That he would bring the blessings to the Gentiles. То, что он принесет благословение язычникам. This will result from his initial rejection by the nation of Israel. Это произойдет в результате первоначального отвержения его израильским народом. Although we find here also assurances
that eventually he will be accepted also by Israel. Хотя здесь мы находим подтверждение того, что в конечном итоге Израиль примет его. Okay, in Isaiah 49 verses 1 to 4. В первых четырех стихах с первого по четвертый. Highlight a temporary discouragement in the life of Messiah. Это можно описать как временное разочарование Мессии. Okay. In verse 1, the words of Messiah himself are being spoken prophetically by Isaiah. Это слова самого Мессии, которые пророчески говорит Исаия. Just a second, I need to. It's Isaiah 49. Okay. It says, "He Adonai called me from the womb before I was born. He had spoken my name." Господь призвал меня от чрева, от утробы матери моей, назвал имя мое. He says that from his very conception, he has been given a specific mission by God. Ему дана определенная миссия Богом. In Matthew 1:21, Матфея 1:21, we are told that the angel said to Joseph at the time of Mary's conception. Нам сказано, как ангел сказал Иосифу во время зачатия Марии. You are to call him Yeshua. Что ты должен назвать его Иешуа? Because he will save his people from their sins. Он спасет свой народ от грехов их. Here once again we have a reference to a mother, but not a father. И снова это идет ссылка на мать, но не на отца. Which is consistent with the virgin birth prophesied in Isaiah 7:14. И это тоже как параллельное место 7:14 о рождении от девы. In verse 2. Во втором стихе. Messiah has been specifically called and equipped for his task. Мессия призван и подготовлен к своей задаче. Verse 2 says, "He has made my mouth like a sharp sword." Содел уста мои как острый меч. While hiding me in the shadow of his hand. Тенью руки своей покрывал меня. He has made me like a sharpened arrow. И содел меня стрелой заостренную. While concealing me in his quiver. В колчане своем хранил меня. In verse 3, Messiah, в третьем стихе Мессия, the servant of Jehovah, раб Иеговы, is called Israel par excellence, which is a French saying. He said to me, "You are my servant, Israel, through whom I will show my glory." В тебе я прославлюсь. Okay, it's a calling. Это призвание. Because he will be the only Jew to complete and perfectly fulfill the Messianic law. Поскольку он будет единственным евреем, который в идеале, в совершенстве исполнит мессианский закон. So that's what that term means, Israel par excellence. He would be the one who is above all able to fulfill. Israel, what do you say? Say it again. It's French. It's Israel par excellence. It means Israel the most excellent. Why French? Why French? Don't know. Israel, it's because it's a phrase in English. Israel par excellence. Yeah. Excellence is такая фраза. Israel par excellence – это Израиль превосходный или в превосходстве. Но okay. Подразумевается, что Мессия исполняет эту миссию, только он. He would be the one, the only one, to be able to fulfill. Он единственный. The Torah in full. Который смог полностью исполнить Тору. This is an important point. Это важный момент. Also, in when you're talking with Jews and maybe especially Orthodox Jews. Также когда вы общаетесь с евреями, возможно, ортодоксальными евреями. I think it's pretty clear that they know that it's very difficult, almost impossible to fulfill. Я думаю, что они знают, что это очень трудно, почти невозможно исполнить всю Тору. Completely. Всю Тору. But we see here that he did that.
Но здесь мы видим, что он так сделал. Okay, in verse 4. В четвертом стихе. The note of discouragement comes. Можно сказать, появляется эта нотка разочарования. As we will see in other places. Как в других местах мы увидим. The servant, despite his perfection, will be rejected. Слуга будет отвергнут, несмотря на его совершенство. And it is this which causes his sadness. И из-за этого мы слышим печаль его, у него. Yet he still has hope. Однако у него есть надежда. The scripture quotes, "My reward is with my God." Потому что он говорит, что награда моя у Бога моего. When we look at the renewed covenant scriptures, и в Новом Завете мы читаем, and from their point of view, и с точки зрения Нового Завета, the only place in the life of Yeshua, единственное время в жизни Иешуа, where this can find fulfillment, когда это исполнилось, is in the Garden of Gethsemane. Это произошло это в Гефсиманском саду. In the Gospels, Евангелие, one reason for his discouragement, одна из причин его разочарования, is his fear of experiencing spiritual death. Это его страх испытать духовную смерть. And he prays that the cup of God's wrath might pass over him. И он молится, чтобы чаша эта, может быть, прошла его мимо. This is Matthew 26, verses 38 and 9. Это Матфея 26, 38, 39. And Mark chapter 14, и Марка 14, verses 40, 34 and 36. 34, 36. Isaiah 49 also highlights a second reason for his discouragement. И в 49 главе Исаии вторая причина его огорчения. He has ministered to the nation of Israel for 3.5 years. Это его служение израильскому народу в течение 3.5 лет. And although he has come as their Messiah, и хотя он пришел как их мессия, the Jewish nation is rejecting him. Еврейский народ отверг его. Okay, let's take a break.